Gauranga bolite habe Pulaka Sharira Jayo Radha Madhava Jayo Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Jayo Kunja Bihari Jayo Gopi Jana Vallabha Jayo Giri Varadhari Jayo Giri Varadhari Jayo Gopi Jana Vallabha Jayo Giri Varadhari Jayo Giri Varadhari Jayo Yashodanandana Jayo Brajajana Ranjana Jayo Yashodanandana Jayo Brajajana Ranjana Jayo Yamuna Tiravana Chari Jayo Kunja Bihari Jayo Yamuna Tiravana Chari Jayo Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Jayo Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Jayo Kunja Bihari Jayo Gopi Jana Vallabha Jayo Giri Varadhari Jayo Giri Varadhari Jayo Gopi Jana Vallabha Jayo Giri Varadhari Jayo Giri Varadhari Jayo Yashodanandana Jayo Braja Janaranjana Jayo Braja Janaranjana Jayo Yashodanandana Jayo Braja Janaranjana Jayo Braja Janaranjana Jayo Yamuna Tiravana Chari Jayo Kunja Bihari Jayo Yamuna Tiravana Chari Jayo Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Jayo Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Jayo Kunja Bihari. Om Ajnana-timirandasya Jnananjana-shalakaya Chakshuranmiritan-yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamahyam Dadati Swapadantikam Vandeham Shiguru Shiyuta Padakamalam Shigurun Vaishnavamscha Shirupam Sagrajatam Sahagana Ragunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadhutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakhan Vitamscha
He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kaupatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishe Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Namo Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Pashyata Deshatarine. Ananda Lila Maya Vigrahaya Hema Vadibhyo Chavisundaraya Tasmai Mahaprema Rasa Pradaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namaha. Aujourd'hui, nous avons une conférence en français et en russe. Сегодня у нас лекция на французском и на русском. Au début, nous lisons un verset de Шримад Бхагаватам. И вначале мы прочитаем один стих Шримад Бхагаватам. Бхакти парешану бхаво вирактир аньятра чайшатрика экакала прападьяманася яташнатасюс тушти пушти кшуд апайонугхасам. La dévotion, la perception directe du Seigneur suprême et le renoncement. Ces trois choses apparaissent chez une personne dont l'esprit est absorbé dans la personne suprême de divinité. De la même manière, le plaisir, la satiété et le soulagement de la faim surviennent simultanément à chaque morceau de nourriture avalé par la personne qui mange. Преданность, непосредственное восприятие Верховного Господа и отречение. Эти три вещи проявляются у той личности, чей ум поглощен Верховной Личностью Бога. Таким же образом удовольствие, насыщение и избавление от голода возникают одновременно с каждым кусочком проглоченной пищи у той личности, которая ее ест. Когда человек ест с каждым кусочком съеденной пищи, он получает удовольствие. И в то же время эта пища питает его тело.
Quand une personne mange, elle prend du plaisir à chaque bouchée de nourriture et en même temps, cette nourriture nourrit son corps. Peu à peu, il se débarrasse de la faim. En fin de compte, si une personne mange bien, la faim disparaîtra complètement. То есть постепенно такой человек избавляется от голода. И в конце концов, если он хорошо поест, то голод полностью его покинет. Например, у нас сегодня Экадаши. То есть говорится, что Экадаши – это мать преданности Богу. Par exemple, nous avons aujourd'hui Ekadashi. On dit qu'Ekadashi est la mère de la dévotion à Dieu. Ekadashi, c'est c'est 11e jour lunaire. Экадаши – это 11-й день по лунному календарю. À chaque Ekadashi, nous jeûnons, puis nous recevons de l'anukalpa, un peu de nourriture, et nous nous laissons de jeûner. La nourriture que nous mangeons est appelée prasad, ou la grâce de Dieu, prasad en sanskrit. Nous ne sommes donc même pas végétariens. Nous mangeons du prasadam. Pour les gens ordinaires, le régime que nous suivons est le summum du renoncement. Mais qu'en est-il Ekadashi? C'est l'11e jour lunaire, lorsque nous jeûnons et parfois ne mangeons ni ne buvons rien du tout. Cependant, le lendemain, nous ne mangeons plus et notre fatigue s'en va. La faim s'en va et à nouveau, nous sommes pleins de force. Vous n'êtes pas obligés de jeûner complètement. À Ekadashi, nous ne sommes pas autorisés à manger des céréales. Mais à Dvadashi, le jour suivant, nous sommes autorisés à manger des céréales. Et avec chaque bouchée de nourriture que nous mangeons, nous obtenons de la satisfaction. C'est un exemple. То есть каждый Экадаши мы постимся, потом мы получаем анукалпу, немножко пищи. Мы устаем от того, что постимся, немножко мы съедаем совсем. И пища, которую мы едим, называется прасад. Это милость Бога. То есть таким образом мы даже не вегетарианцы, мы прасадарианцы, то есть мы едим прасад. Для обычных людей та диета, которую мы соблюдаем, это вершина отречения. Что говорить про Экадаши, да? Это 11-й лунный день, когда мы постимся. Иногда вообще ничего не едим и не пьем. Однако на следующий день мы едим больше, и наша усталость постепенно проходит. Голод уходит, мы снова полны сил. И не обязательно на Экадаши полностью поститься, то есть нам запрещается есть зерновую пищу. А на следующий день в Двадаши разрешается уже есть зерновые. И с каждым кусочком съеденной пищи мы получаем удовлетворение. Disons qu'une personne n'a pas du tout mangé de riz, mais qu'elle aime le riz. Le lendemain, elle mangera juste un peu de riz et en profitera. Lorsqu'une personne termine son repas, elle sera entièrement satisfaite. То есть, допустим, человек очень любит рис. Он вообще не ел риса, он его любит. На следующий день он съест всего чуть-чуть риса и будет полностью доволен. А когда он закончит, то есть он получит какое-то удовлетворение. Когда закончит трапезу, он будет полностью удовлетворен. Это пример того, что такие аскезы нужны, чтобы почувствовать: я не являюсь этим телом.
То есть у нас есть грубое и тонкое тело. Тонкое тело состоит из ума, разума и эго. И на самом деле душа не имеет с этим ничего общего. Душа от всего этого устает, и поэтому душе нужен отдых. Тело – это как одежда. Поэтому в Экадыши душа отдыхает. Вот такова духовная жизнь. Это отдых для души. De telles austérités sont nécessaires pour sentir que je ne suis pas ce corps. Nous avons un corps grossier et un corps subtil, qui est composé du mental, de l'intelligence et de l'ego. En fait, l'âme se fatigue de tout cela. L'âme, ce corps est comme le vêtement pour l'âme. Et donc l'âme a besoin de repos. Par conséquent, l'âme repose sur Ekadashi. Et c'est la vie spirituelle. Nous nourrissons notre corps, mais l'âme a aussi besoin de nourriture. То есть мы кормим свое тело, но душа тоже нуждается в пище. И что будет кушать душа? Что будет есть душа? Чем вы будете кормить свою душу? То есть душа, она не будет сытой просто от кинофильмов, от компьютерных игр или от обсуждения мирских новостей. Душа нуждается в духовной пище. Иными словами, душа жаждет отношений с Богом. Бог исполнен вечности, знаний и блаженства. То есть Иисус Христос, Он немного рассказывал о Боге. Мусульмане не упоминают форму Бога, например, только имя Бога. Но если кто-то хочет больше узнать о Боге, что ему делать? Для этого есть Бхагавад-гита, Шримад Бхагаватам, для этого есть ведические писания. Que mangera l'âme? C'est la question. Comment allez-vous nourrir votre âme? L'âme ne sera pas pleine de films, de jeux informatiques et de discussions sur les nouvelles du monde. L'âme a besoin de nourriture spirituelle. En d'autres termes, l'âme aspire à une relation avec Dieu. Dieu est plein d'éternité, de connaissance et de félicité. Par exemple, Jésus-Christ a peu parlé de Dieu. On peut. Les musulmans ne mentionnent pas la forme de Dieu. Mais si quelqu'un veut en savoir plus sur Dieu, que doit-il faire? Pour cela, il y a le Bhagavad Gita, le Srimad Bhagavatam, la littérature védique. И здесь такая аналогия приводится. То есть, когда мы начинаем пищу есть, то мы испытываем удовольствие. Это удовольствие приходит от преданного служения Богу. Затем мы кушаем пищу и чувствуем насыщение. Это насыщение для души. Это когда она непосредственно перед собой видит Бога. Таким образом, душа полностью удовлетворяется. И кроме того, с каждым кусочком проглоченной пищи наш голод уходит. Точно так же душа развивает отречение от материальных наслаждений. Une analogie est donnée ici. Lorsque nous commençons à manger, nous éprouvons du plaisir. Ce plaisir vient du service de dévotion à Dieu. Ensuite, nous mangeons de la nourriture et nous nous sentons rassasiés. C'est une nourriture pour l'âme quand elle voit directement le Seigneur devant elle. De cette façon, l'âme est complètement satisfaite. Et en plus, à chaque bouchée de nourriture avalée, notre faim s'en va. De même, l'âme développe le renoncement à la jouissance matérielle. Parfois, on nous demande « Comment faites-vous pour ne pas boire d'alcool, ne pas fumer, ne pas avoir de relations sexuelles illégales, ne pas manger de viande, de poissons et d'œufs ?» Le secret est qu'il ne suffit pas de refuser.
le refus ou le renoncement est une conséquence de votre sentiment de satisfaction et de bonheur. Nous ressentons de la satisfaction à servir Dieu. Chaque jour, nous parlons de Dieu, nous glorifions Dieu, nous distribuons des livres sur Dieu et nous en sommes heureux. Иногда нас спрашивают, как вам удается не пить алкоголь, не курить, не заниматься незаконным сексом, не есть мясо, рыбу, яйца. И весь секрет в том, что недостаточно просто отказаться. Отказ или отречение – это следствие того, что вы чувствуете удовлетворение и счастье. То есть удовлетворение мы испытываем от того, что служим Богу. Каждый день мы говорим о Боге, мы прославляем Бога, мы распространяем книги о Боге. Мы счастливы от этого. Но во многих религиозных традициях то же самое делается. Что особенного есть в нашей практике? Дело в том, что в наших книгах говорится непосредственно о самом Боге. Как Он выглядит, как Его зовут, где Он живет. То есть мы повторяем Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Таким образом мы напрямую видим Кришну. Mais de nombreuses traditions religieuses font de même. Quelle est la particularité de notre pratique? Le fait est que nos livres parlent directement de Dieu lui-même. À quoi il ressemble, quel est son nom et où il vit. Nous chantons Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Et ainsi, nous voyons directement Krishna, parce que Krishna apparaît immédiatement devant nous. Tout d'abord, le son transcendantal pénètre dans nos oreilles, puis nous voyons Krishna devant nous. De cette façon, l'âme est complètement satisfaite. То есть мы повторяем Харе Кришна, мы напрямую видим Кришну, непосредственно. И вот этот трансцендентный звук, он сначала проникает нам в уши, затем мы видим перед собой Кришну. Таким образом, душа полностью удовлетворена. Это очень важно понять. Ce que je viens de décrire est la perfection. Avant que la perfection ne vienne, vous devez vous entraîner. То есть это то, что я сейчас описал, это совершенство. Но до совершенства нужно пройти обучение. Beaucoup de gens ne veulent pas se former. Par conséquent, ils recherchent un résultat bon marché. И большинство людей не проходит обучение, потому что они гоняются за дешевым результатом. Mais les Écritures recommandent que vous acceptiez d'abord un maître spirituel. Но Священные Писания, они говорят нам о том, что мы должны принять сначала духовного учителя. Il ne suffit pas de servir Jésus-Christ directement. То есть недостаточно просто напрямую служить Иисусу Христу. Un maître spirituel vivant est nécessaire. Необходим именно живой духовный учитель. Vous devez lui faire entièrement confiance. И вы должны с полной верой ему служить. Cette bhakti, cet amour et cette dévotion à Dieu se transmet de cœur à cœur. И вот эта любовь и преданность Господу, это бхакти, она будет переходить от сердца к сердцу. Et puis, cet amour s'ouvrira de plus en plus dans nos cœurs. И вот эта любовь, она будет открываться в нашем сердце, раскрываться все больше и больше. C'est d'abord la pratique, то есть прежде всего это как практика. Nous apprenons à suivre les règles et les règlements. В первую очередь мы принимаемся за правила и предписания. Nous n'avons pas encore autant de goût, autant d'extase. У нас пока еще вначале нет такого вкуса, такого экстаза. L'extase viendra plus tard. Экстаз придет позже. Il faut d'abord se mettre
à l'abri d'un maître spirituel. Поэтому, прежде всего, нужно найти прибежище у духовного учителя. L'abri, прибежище. Et nous sommes posé la question, мы можем задаться вопросом, qui peut être un enseignant spirituel, un maître spirituel? Кто может быть духовным учителем? Qui connaît Krishna et peut donner Krishna? Тот, кто знает Кришну и кто может дать Кришну. Шрила Прабхупада, à l'âge de 70 ans, a traversé l'océan Atlantique pour donner Krishna aux occidentaux. То есть Шрила Прабхупада в свои 69 лет он пересек Атлантический океан, чтобы передавать Кришну западным людям. En 11 ans, il a fait 14 fois le tour du monde. За 11 лет он 14 раз объехал вокруг света. Imagine seulement, comment c'est incroyable. Просто представьте, насколько это удивительно. Lorsque vous rencontrez une telle personne, vous trouvez à leur un véritable refuge. И когда вы встречаете такую личность, тогда вы находите истинное прибежище. Vous n'avez pas à aller ailleurs. Вам не нужно куда-то еще идти. Vous recevrez toutes les réponses ici. Вы получите здесь все ответы. Supposons que nous jeûnons à Ekadashi et que nous soyons fatigués. Допустим, мы постились в Экадаши и мы устали. Le lendemain, nous avons commencé à manger. И завтра нас позовут кушать, мы начнем есть пищу. Puis notre fatigue s'estompe progressivement. И наша усталость будет постепенно проходить. Cela ne nous dérange plus, car nous ne jeûnons plus. То есть ее больше не будет, этой усталости, потому что мы больше не постимся. Это нас не беспокоит. À Ekadashi, nous jeûnions et étions fatigués. На Экадаши мы постились, мы устали. Le lendemain, nous commencions à manger et notre fatigue a disparu. И завтра мы начали кушать, и наша усталость прошла. Nous avons ressenti du plaisir, de la satiété. То есть мы почувствовали удовольствие, насыщение. Et de même, lorsque nous arrivons au gourou, au maître spirituel, notre bhakti, notre amour et notre dévotion commencent à se développer. И как только мы встретили гуру, истинного духовного учителя, то наша бхакти, наша преданность начала развиваться, расти. Et l'énergie matérielle, Maya, Maya ne nous affectera plus. И материальная энергия, она уходит. Майя уходит, она больше не будет на нас влиять. Donc, la conclusion est la suivante. Итак, заключение таково. Nous devons venir en maître spirituel authentique. Мы должны обратиться к истинному духовному учителю. Bona fide, authentique. Faites-en votre refuge. Сделайте его своим прибежищем. Nous devons nous y soumettre et commencer notre pratique. Мы должны ему предаться и должны начать свою практику. C'est ce qu'on appelle le sadhana. Это то, что называется садхана. Une pratique spirituelle pour atteindre le but ultime. То есть это такая духовная практика, которая приводит к конечной цели, садхи. Le but ultime est l'amour de Dieu. И конечной целью является любовь к Богу. Si quelqu'un veut développer l'amour pour Dieu, que doit-il faire? Что делать человеку, который хочет развить любовь к Богу? C'est un autre niveau de conscience. Это другой уровень сознания. Les gens ordinaires ne cherchent pas à connaître Dieu. Обычные люди не стремятся познать Бога. La religion qu'ils ont leur suffit. Им достаточно той религии, которая у них есть. Juste des rituels, la communication avec les proches, la vie mondaine ordinaire. То есть просто ритуалы, просто общение с родственниками, обычная мирская жизнь. Mais l'âme n'est pas satisfaite. Но душа не удовлетворена.
Par conséquent, le Seigneur fait en sorte qu'une personne sainte, en pur dévot du Seigneur, apparaisse devant nous. Поэтому Господь устраивает так, что перед нами появляется святой человек, чистый преданный Господа. C'est le maître spirituel. Это духовный учитель. Il connaît Krishna. Il a vu Krishna et peut vous donner Krishna. То есть он знает Кришну, он видел Кришну и может дать вам Кришну. Le Seigneur est dans le cœur de chacun. Господь находится в сердце у каждого. Mais nous n'entendons pas ces incitations et ses conseils. Но мы не слышим Его наставлений, Его подсказок и советов. Par conséquent, il utilise le corps d'un pur dévot et nous donne des instructions. И поэтому он использует тело чистого преданного, передает нам наставления. Le gourou n'invente jamais rien. Гуру никогда ничего не выдумывает. Il dit seulement ce qui est dans les Écritures saintes révélées. Он говорит только то, что есть в священных писаниях, в богооткровенных писаниях. Ainsi le cercle est fermé. Таким образом, этот круг замыкается. Nous n'avons pas à nous soucier de qui nous nous sommes tournés. Мы можем не беспокоиться о том, к кому мы обратились. Ils vont vraiment nous aider. Нам действительно помогут. Alors, je sais que beaucoup de gens peuvent dire nous avons reçu l'initiation d'un gourou. Cependant, ce dévoiement seul ne dirait pas. Nous sommes initiés. Mais l'initiation не suffit pas. То есть, я знаю, что есть те, которые говорят, я получил инициацию гуру, но, однако, это нам не поможет, одна инициация не поможет. То есть, я инициирован, да? Но инициация этого недостаточно. Jusqu'à ce que nous arrivions au maître spirituel, jusqu'à ce que nous commencions à suivre ses instructions et agir selon ses désirs, cette initiation n'a pas de sens. То есть пока мы не обратимся к духовному учителю, пока мы не начнем следовать его наставлениям, вести себя согласно его желаниям, в этой инициации не будет смысла. Nous devons obtenir des directives de guru. Мы должны получить какие-то указания от гуру. Mais comment pouvons-nous obtenir ces directives? Ну как мы получим эти указания? Nous pouvons découvrir ce que veut le gourou si nous l'écoutons. Si nous l'écoutons, nous pouvons découvrir. Мы можем понять, узнать, чего хочет гуру, если мы будем слушать его. C'est pourquoi un maître spirituel authentique parle constamment de Krishna. Поэтому духовный учитель, истинный духовный учитель, постоянно говорит о Кришне. Seulement de Krishna. Только о Кришне. Cela s'appelle Shravana. Это называется Shravana. Entendre. Et Kirtana. Kirtana, glorifier. И Kirtana – это прославление. Shravana – это слушание, Kirtana – это прославление. S'il y a Shravana et Kirtana, alors tout deviendra plus facile. Если есть слушание и повторение, то все становится намного легче. Disons que nous avons beaucoup de préparations différentes dans notre assiette, beaucoup d'aliments différents, et cette assiette est devant nous, et nous allons tout manger. Допустим, перед нами стоят роскошные блюда, много разных блюд. Мы все приготовили, и сейчас мы готовы уже начать есть. Tant que nous n'aurons pas mangé, nous ne ressentirons aucune satisfaction. Aucun plaisir, aucune satiété. То есть пока мы не начнем есть, мы не получим никакого удовлетворения, то есть никакого счастья и никакого насыщения. Il ne suffit pas de simplement recevoir l'initiation. Недостаточно просто получить посвящение. Recevoir un mantra d'un gourou, recevoir le saint nom, tout cela ne suffit pas. Просто недостаточно получить мантру, святое имя от гуру. Этого недостаточно. Бхакти ne vient pas comme ça. Бхакти не приходит таким образом. Il faut commencer à suivre les instructions
du maître spirituel. Sinon, notre бхакти n'a pas encore commencé. Мы должны начать следовать наставлениям духовного учителя. А иначе наша бхакти, она так еще не началась. Nous pouvons chanter Hare Krishna, Hare Krishna. Nous pouvons chanter les mantras secrets, Gayatri, par exemple, mais cela ne nous aidera pas. Мы можем воспевать Hare Krishna, Hare Krishna. Мы можем повторять секретные мантры Гайатри, но это нам не поможет. Nous avons besoin d'instructions sur la façon de procéder. То есть мы должны, самое главное, это понять, чего хочет от нас духовный учитель. То есть нам нужна инструкция, как это делать. И это наставление, собственно, которое дает нам гуру. Et ce sont les instructions données par le gourou. Le plus important est de comprendre ce que le maître spirituel attend de moi. Parce que le maître spirituel sait ce que veut Кришна. Потому что духовный учитель говорит то, чего хочет Кришна. On me souvient comment j'ai accepté un maître spirituel et reçu l'initiation. Я сейчас вспоминаю, как я принял духовного учителя и получил от него посвящение. C'était dans un lieu saint à Майяпур. Это было в святом городе Майяпуре. C'est le lieu de l'apparition du Seigneur Chaitanya. Это место явления Господа Чайтаньи. Il y a maintenant un immense temple. Там сейчас огромный храм. L'un des plus grands temples du monde. Один из самых больших храмов в мире. Vedic Planetarium. То есть храм ведического планетария. Et il y a une vraie ville de dévots. И там на самом деле настоящий город преданных. Les saints noms sont scandés à chaque coin de rue. То есть святые имена можно слышать на каждом углу. Après Майяпур, nous sommes allés à Vrindavan. После Майяпура мы поехали во Вриндаван. L'endroit où Krishna est apparu. То есть это места, где родился Кришна, где явился в этом мире Верховный Господь. J'ai cherché partout des endroits isolés pour chanter le Saint-Nom loin de l'agitation. То есть я искал повсюду места уединенные, где можно воспевать святые имена, чтобы никто не беспокоил. Et puis, mon maître spirituel m'a demandé. И потом мой духовный учитель меня спросил: Shривас Пандит, comment aimes-tu les lieux saints? Shривас Пандит, как тебе святые места? Je lui ai dit que je vais trouver de nombreux endroits isolés pour chanter le Saint-Nom. Я сказал ему, что я искал такие места уединенные, где можно воспевать святые имена. Puis mon maître spirituel m'a interrompu à l'improviste. À la fin de ta vie, tu pourras pratiquer le pratique solitaire. Mais maintenant, la chose la plus importante est de prêcher. Tu dois partager cette connaissance avec les gens. И мой духовный учитель тогда ответил: баджаном будешь заниматься потом. Сначала, в конце жизни можешь заниматься уединенной практикой. Но сейчас мы должны проповедовать. Мы должны делиться этим знанием со всеми людьми. Par la suite, j'ai commencé à réaliser que je n'avais aucune compassion. Я понял тогда, я осознал, что у меня нет никакого сострадания. Je voulais juste fuir les problèmes, me cacher de la vraie vie, des vrais défis, me cacher sous le couvert de la pratique spirituelle. Я просто хотел сбежать от проблем, я хотел спрятаться от реальной жизни, от реальных вызовов, спрятаться под видом духовной практики. Да? Mais mon gourou m'a sauvé de cela. Но мой духовный учитель меня спас. Voici donc mon expérience. Так что это мой опыт. Nous pouvons simplement chanter Hare Krishna, chanter le mantra Gayatri, mais cela ne nous aidera pas. Мы можем просто воспевать Hare Krishna, воспевать мантру Гайатри, но это нам не поможет. Nous devons toujours agir selon les instructions de Gurudev.
Мы должны всегда действовать согласно наставлениям гуру. Si je ne suis pas capable de comprendre exactement ce que le mien attend de moi, alors à quoi sert l'initiation? Если я не способен понять, чего хочет от меня гуру, то какой смысл этой инициации? Зачем ее получать? Si nous agissons selon les instructions de Gurudev, alors nous pouvons rester sur le chemin de la bhakti, sinon nous sortirons du chemin de la bhakti. Если мы следуем наставлениям Гурудева, мы будем оставаться на пути бхакти, а иначе мы просто покинем этот путь. Ce chemin de la bhakti n'est pas aussi facile qu'il y apparaît. Этот путь бхакти, он не такой простой, как может показаться. Nous exerçons différents types de ministères. То есть мы выполняем много разных видов служения, différents types de services. Cependant, nous devons savoir quel service nous plaira à notre maître spirituel. В конце концов, мы должны знать, каким служением мы удовлетворим духовного учителя. Nous devons faire ce service. Мы должны совершать такое служение. Ceux qui servent selon le désir de maître spirituel obtiennent des résultats immédiats. И те, кто служит согласно желаниям духовного учителя, они сразу же получают мгновенный результат. Dès qu'ils commencent à faire du service, ils obtiennent des résultats immédiats. То есть, как только человек приступает к выполнению этого служения, он сразу же получает результат. Je me souviens avoir demandé à mon maître spirituel, par quel service puis-je plaire à Кришна? Я вспоминаю, как я спросил своего духовного учителя, а каким служением я могу доставить Кришне удовольствие? Et il a dit, и он сказал, je ne veux pas que tu deviennes un spécialiste droit. Мне недостаточно просто, чтобы ты был узким специалистом. Engage toutes tes facultés au service de Krishna. Займи все свои способности служением Кришне. Prêchez autant que tu le peux. Que tu le peux. То есть проповедуй так, как ты можешь. J'ai donc commencé à donner des conférences en français. В итоге я стал проводить лекции по-французски. Les Écritures disent que nous devrions développer le même amour et la même dévotion pour Кришна et pour le maître spirituel. Писания говорят, что мы должны развить такую же преданность и любовь к Кришне и одинаковую преданность духовному учителю. Ясya деве пара бхактир, ятта деве татха гуру, тасейте прахита кьяртха пракашанте махатманаха. Ensuite, nous pouvons réussir. Parce que le gourou peut nous dire ce que Krishna veut. Тогда мы сможем достичь успеха, потому что гуру может рассказать нам, чего хочет Кришна. En fait, un vrai maître spirituel n'a aucun intérêt propre. На самом деле, у истинного духовного учителя нет своих интересов. Il ne désire que ce que Krishna veut. Он не желает ничего, он желает только того, чего хочет Кришна. C'est tout pour aujourd'hui. Это на сегодня все. Avez-vous des questions? S'il vous plaît, écrivez. Если у вас вопросы, пожалуйста, пишите. Je peux attendre. On peut. Я немножко подожду. Окей. Merci beaucoup. Харе Кришна. À bientôt. Большое спасибо. До скорых встреч.